Поля идет кость закапывать, прятать. Не знает, куда. Поля? Полина? Это нужно видеть, чтобы никто у нее не забрал. А так как снег плотный, не знает, куда ее закопать. У тебя... Ай, молодец. Молодец, никому не отдам косточку. Вот беда, спрятать некуда. У нас проблема, ну вот куда спрятать, куда? Уже без косточки ползешь, молодец, косточку все спрятала.